центром Матрешка, город Салоники, Греция. Представляет мини-сценку «Россия, Греция». 2021 год. Год истории. Россия и Греция имеют давние связи, двухсторонние контакты развивались на протяжении многих веков и уходят корнями в эпоху Византийской империи. Москву и Афины связывают общая история, культурные ценности и многовековая дружба российского и греческого народов. Многие русские писатели, вдохновленные борьбой греческого народа, обретенной независимостью, писали стихи о Греции. Многие художники, вдохновленные красотой Греции, писали свои неповторимые шедевры. 2021 год. Год истории. Россия, Греция. Друзья, приглашаем вас на открытие музея оживших восковых фигур, который принесет нас, как машина времени, в мир двух государств. Клубящаяся дымка облаков заворожила горы и долины, пленителем чарующий ольков и Кашемира дивные вершины. О, Греция, ты все в объятиях гор, ныряет зелень синей прохлады, по нраву мне чарующий простор, и ветра бриз приятен для услады. Гора Олимп, обитель для богов, легендами и мифами воспета, особый шарм и близость облаков манят к себе влюбленного поэта. Лазурь и гладь и бирюзовый рей горной гряды красоты отражает, и сердце моему всего милей великолепие, что душу окрыляет. И в сотый раз пытаясь воспарить, расправив крылья, ощутив волнение, молюсь ей, мир, позволь еще любить, даруй мне сил на благо и творение. Там, под оливами, близ шумного каскада, где сочная трава унизана росой, где радостно кричит веселая цикада, и роза южная гордится красотой, где храм, оставленный под ял свой купол белый, и по колоннам вверх кудрявый плющ бежит, не грустно. Мир богов теперь отсиротелый. Рука невежества забвением клеймит. Вообще! В полночь, как соловей, восточный свистал, а я бродил незримый за стеной. Я видел, грации сбирались в час урочный. Было и приют, заросший тропой. На уплясках ветряных богини не блистали молочной пеной форм при золотой луне. Нет, ставший в тесный круг, красавицы шатались. Эллада, Эллада, слышалось мне часто в тишине. Как жрица древняя воссела ты на трон, и вдаль веков свой взор ты устремила. Вообрази себе ровесницей богов, ты душу юную в театр миг превратила. Афина и могучий Посейдон свой спор опять, который разрешили, изобрази все, и древний Парфенон был в декорации мудрейшего мерила. Парнас и музы здесь витали неспроста, возникли вдруг талант и красота.
Но не бывает грецким. Вы же скажете по-грецки. А помрут от смеха греки. Язык бывает греческий. А грецкие орехи. Когда вы каши греческой попросите в обед, вам скажут, каши греческой у нас, простите, нет, а греческой и грецкой нет. Махнут на вас рукой. Бывает каша гречью. И больше никакой. А если вы встречаетесь с гречанкой над речкой, не надо звать гречанку гречихой или гречкой. Все греческие девочки решат, что вы тупой. Раз греческую девочку спутали с крупой. А если вы перепутаете грека и грача, родители немедленно к вам вызовут врача. Прошел я курс лечения и повторю для всех. Язык бывает греческим, и нос бывает греческим. Какаша только гречевый, а грецкий лишь орех. Лады вновь очарование явилось в образах и звуках. Синтаки, пламени, желания, фонтейни, дозвуки. И снова ожили картины вершин. Тут облаками дорог и гусей серпантин, моря, глядящие веками. Во всем вокруг живет и дышит любовь, глубокая, как море. Се агапо вдали я слышу, се агапо, кричу я вторя, чтоб Элладою гордиться, вдыхать ее победный ветер без пыли.